А на старт на 100 метрів з бар'єрами життя фінал. Але все-таки, як тобі стіни кілограмі, як тобі цей стадіон, як тобі покриття, як супересто? Взагалі, емоції. Обидно. Поставили на восьмую дорожку, было бы лучше бежать. Вот так, друзья. Обожается уважается третья четвертая дорожка. Аишка, дякую вам, дякую Анна, как в первую очередь впечатление от нашего стадиона от города Кировоград? Ну, если бы у нас в Украине были такие стадионы, я думаю, легкая атлетика и ее результаты я возросли не бывают, если вот так сказать. Потому что таланты есть, просто негде с ними проводить тренировки негде, ну, в общем, заниматься спортом негде, вот и все. Чтобы приятно было, когда приходишь на такой стадион, бросается под яркий цвет, конечно, детки захотят тренироваться в первую очередь. Скажите, вот сегодня как вы, насколько реализовали свою стратегию на этот забег? Ой, ну, знаете, это уже, наверное, 10 11 старт, поэтому тяжело. Основная это Цюрих, чемпионат Европы, поэтому это как проходящий. Тем более, это основной старт, на нем обязательно выступать, ну, мы так подошли на загрузку тренировочную. Скажите, вот сегодня много все говорили и хвалили о от от Монта. Действительно они такие классные? Классные, да, Что я сказать? Действительно они хорошие, на них бегать, соревноваться. Тренироваться, не знаю, ну, наверное, негде тренироваться, поэтому. Любая дорожка хороша, а тем более новая, отличного качества. Это последняя, как мне говорили, модель, поэтому. Супер. Главное Насюрик, ваш вашего, вашего тренера. Ой, я не люблю слово план, если бывайте. честно. Конечно, всегда хочется по максимуму выступить, по максимуму да место занять достойное, так сказать. Не говорю призовой, но достойное точно. Спасибо. Все. Будем Спасибо.